Так, ну что, всем привет. Что у нас с Новака? Кое-как удалось выбрать времечко. Денечек, правда, выбрали плохой, но других дней в списке свободных нет. Поэтому, как получилось, я думаю, видно, что идет дождь. Ну, пока что, вроде как обещают, что сейчас закончится. 20-30 минут и все. Сегодня мы приехали в самое ближайшее, скажем так, место для нас. Вот, чтобы много времени на дорогу не терять. Вот, хотим попробовать погонять жереха. Времени на рыбалку немного, буквально часика 4 до темна. В этом месте мы бывали, но бывали, скажем так, в начале лета, поздней весной. Вот, потом как-то не заезжали. Ну, решили вот попробовать. Не знали, что с уровнем смутности. Здесь у нас такой, скажем, самый тихий участок. И расчет был как раз на то, что в этих затяжках водичка будет больше отстаиваться, если она мутная, и будет посветлее. Малька здесь полно, поэтому жереху есть что кушать, и он сюда приходит. Да, в основном жерешок здесь, как правило, не крупный, но в целом, если докинуть, если дождаться выхода, можно зацепить и торпеду. Что здесь у нас уже бывало. Ну, а так ладно, растягивать не будем. Все как обычно, камеру на шею ловим. Так, ну что, ребят, первые забросы. Уровень неплохой, почти летний. Все так прилично омелело. Вот, ну попробуем. Подождем. В принципе, пару выходов жерешка мы уже видели. Ну, мелкий жерех выходит под берег. Надеюсь, что где-то есть и крупный. Да, рельефчик немножко здесь поменялся. Здесь такой песчаник, коса. Каждый год здесь, абсолютно каждый год здесь новый рельеф. Все по-новому. Вот, ну, остается лишь пробовать. Искать опять какие-то углубления, какие-то изменения. Для того, чтобы зацепиться за рыбу канавки, в которых жерешок и здесь любит отстаиваться. Так, ну что, ребят, мы ловим, смещаемся, сделали упор, скажем так, в один конец местности. Там была тишина, жерех себя не проявлял. Малек был, но не гонял его. И вот тут у нас в другом конце этого места Сережа затихарился и не отвечает ничего. Молчит как партизанин. Пишем, а он молчит. Думали, может быть, бобр его утащил к себе в нору. Думаем, пойдем проведаем. Пришли, видим, Сережа стоит, но молчит. И жерех тут как тут. Дубасит очень сильно. Здесь меляки приличные, с такими косыми каналами. Вот он по этим каналам залетает. Сейчас тут между мной и братом устраивал Эльдорадо, скажем так. Вытворял вещи. Малек в рассыпную. И хвостом бил, и кидался на 1 квадратном метре. Просто тут извивался, как уж на сковородке. Настолько голодный, что... Сейчас попробуем. Как же приятно, когда светит солнышко, а не льет дождь. Еще ветерок стих до конца, было бы вообще великолепно. Ну, в принципе, и сейчас комфортно. Смещаюсь, я выхожу из меляков. Да, здесь есть жерешок, но взять его тяжело, потому что с берега не докидываешь до тех мест, куда он мог бы выходить. Точнее, подходить, покушать. Я сейчас говорю про крупного жереха. А находясь в воде, он попросту уходит и перестает себя проявлять. Пойдем попробуем еще в пару мест заглянуть интересных. Сейчас вечереет. Сделаем ставку на что-то, где немножко поглубже, но где не нужно стоять в воде, где не нужно его пугать, где можно попробовать достать до него с берега. Ребята, есть. Брат отличился. Надеюсь, не сойдет. Не крупный, но приятный. Ну вот, рыба есть. Ага. Не крупный. Палку не ломай, так прямо не держи. Палку, говорю, не ломай. Да бери, ты не шуми. Я и так вижу его. Я подвести, чтобы на камеру. Да вижу, и так видно же, что это. Я говорю, ты
Да какой грамм 350-400. Ну такие здесь и пасутся по мелякам. Ну клюнул, это уже приятно в любом случае. Серега тоже поимел поклевку. Я пока что в нулях. Ну, видимо, что-то делаю не так. Ну, попробуем. Может быть, теперь еще и мне улыбнется мой жерех покрупнее. Он прям на меляке взял. Глубина сантиметров 25-30. Стоял здесь. Недалеко ступенька. Здесь малька полно. Кошмарил. Вот. Ладно. Сейчас брат отцепит, выпустит, сниму и будем ловить дальше. Погнали на свободу. Свободу попугаем. Ух, пошел как крейсер. Ладно, ловим. Лайк. Так, ну что, ребят, упираемся. Ловим, кидаем. Солнышко уже под закат. Но, к сожалению, поклевок у меня больше не было. Брат поймал еще одного мелкого жерешочка. Сереги была еще одна поклевка. Я сегодня полностью в нулях. Наслаждаюсь, так сказать, закатом. Так, ну что, ребятки, стемнело уже. Мы собрались с братом, ждем Серегу. Ну как стемнело, сумерки. Уже сумерки. Здесь, к сожалению, искать жереха уже в это время бесполезно. Ну как-то так, такая вышла рыбалка, у меня не поклевки. Серега видел там 3-4 поклевки, сходы были вроде. Ну, отличился сегодня брат, поймал пару жерешков, поимел еще один сход. Все это у меня, в принципе, на глазах. Одного жерешка засняли, который был чуть покрупнее. Ну, как-то так. Такие рыбалки, к сожалению, бывают чаще, чем более рыбные, более уловистые. Погода Вот. менялась на глазах. Да, погода менялась на глазах, но вы видели, приехали, был дождь, потом поднялся ветер приличной силы, потом все стихло, выглянуло солнышко, поперли лодки, даже катались на лыжах люди. Купались даже люди, удивительно, хотя вода прохладная. Самолеты залетали. Да, но самолет я заснять не успел. Вот, ну как-то так. В общем и целом неплохо. Отдохнули так, что устали. Вот, ну вышло как вышло. Ну, Будем все. надеяться на лучшее. Да, будем надеяться на лучшее. Ну так все как обычно. До скорых встреч. Всем ни хвоста, ни чешуи. Всем пока.